Хай, дорогие друзья, сегодня мы будем играть в метель за Эмили. Ночь в холодном подвале. Мы будем сегодня сбегать с сауном. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Знаете, вот наконец машина просто слово метель. И таксист с ухмылкой сказал. Как будто разработчики сделали специально, чтобы она напоминала название типа игры или что-то наподобие такого типа. Нужно поскорее найти выход. Я с тобой соглашусь, потому что я еще не видел таких людей, которые закрывали тебя в подвале. Такие типа, о, красивая девочка, закрываю в подвале. Какие были такие? Это так, короче. Отойти. Ой. Твою же. Ты что там шумишь? Ничего. Тебе послышалось. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Пока что, ребята, везет. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Сейчас он понесет вот этот ящик в Калну. Вот, а мы будем все делать. Пока. Я надеюсь, что тебя там нога в капкане застрелит. Хотя ты знаешь, где ты капкан ставил, поэтому да, вряд ли тебя нога в капкане застрелит. Тут ключи нету, а ведро хоть есть. Так и знал, что нет. В последнее время тут вообще ведро не появляется, типа. Ну теперь у нас вот тут. Так, пошлите. Половину этого, половину победы уже хорошо исполняется. А потом не очень хорошо. Блин. Сломаю сейчас стеллачи. Зачем задвигаю? Вот эта дверь была закрыта, я запомнил. Масло. Ага. Теперь сейчас мы все вот это сделаем, все закрываем. Вот. Сейчас мы ключик возьмем. Ключик. Твою же.
Ты что там шумишь? Так, вот эти двери были открыты. Я надеюсь, там все закрыто. Но пока что... Жалко, что и залезть нельзя. А? Я сейчас залез. Погоди-ка. Чё? Здесь кто-то был? Нет. Ну, вроде все на месте. О, печеньки с чаем на подносе. Поднос грязный, нифига не можешь. Мало ли это печеньки с ядом. Ну, вот такие печеньки есть были. Поднос отравить можно. Так, все. Сейчас остается вот так, вот так. Твою же. Что за черт? Не знаю, что за черт, но черт приятно. Желаю Аллу тебе сбежать. Хотя и вы сбежим, в принципе. Все, ребят, сейчас еще чуть-чуть и мы сбежим, и это будет все, найс. Что это? Кто это там шумит? А чё ты тут ругаешься? Иди к нему и ругайся. Вот, я уже отравить хочу. Все, ребята, он ушел. Есть у нас время? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Согласен. А ну, живо открывай дверь. О, щит. Не повезло. Сейчас я вот здесь. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Блин, ребята, это так прикольно. Так нельзя. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Вот ты меня был. Ты стал открой. Алло. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежи подальше от этого места. Давай, пока никого нет. Все, ребят. Хорошая концовка. Вы сбежали от маньяка и помогли выбраться с другой жертве. Это хорошо. Ну, а с вами был Кристал. И всем пока.